Вітаю вас, розвиток міжнародних транспортних коридорів, як відомо, має важливе значення не лише для економіки, а й для багатьох сфер життєдіяльності. Про це не тільки будемо говорити сьогодні в діловому тижневику. Я з задоволенням представляю нашого гостя. Це Володимир Макуха, заступник голови правління Балтійсько-Чорноморського економічного форуму. Вітаю вас! Доброго дня! Знаю, що ви дуже предметно і професійно займаєтеся міжнародними водними. Транспортними коридорами, так для України в цілому, для Херсонщини, зокрема, це дуже важливе питання, адже у нас є інфраструктура більше чотирьох тисяч кілометрів річок, які можуть бути судноходними. Так і одна із найбільших протяжностей залізничних суднобудівні заводи, судноремонтні заводи, навчальні заклади, порти і так далі. Але перевезення водним транспортом становить всього 2-5% в той час, коли в Європі до 50 і більше. От що робиться з вашого боку, ну, це громадська організація так, форум цей, для того, аби ну, просувати цю справу? Якщо говорити о том, проєкті, який координує наш Балтійсько-Чорноморський економічний форум, який имеет, если так і два порта прописки, то... Херсон и Клайпеда в этих городах, он проводится в Украине и Литве, Украино-Литовский форум, хотя он сейчас свою географию значительно расширяет, то на ваш вопрос я могу ответить немножечко шире. Для того, чтобы работала транспортно-логистическая сеть наших партнеров, в частности, чтобы была задействована Украина, и наши партнерские страны, такие как Польша, Литва, Болгария, Грузия, Турция, Азербайджан, Туркменистан, Казахстан, мы пошли немножечко другим путем. Мы решили, что для активизации этого процесса необходимо более тесное сотрудничество и более многостороннее сотрудничество. Если будут развиваться партнерские связи между теми территориями, по которым проходит этот коридор в разных сферах. Это и культура, и спорт, и образование, и высшее, и среднее, и совместные бизнес-проекты. Это будет аккумулировать дополнительные грузы. Понятное дело, что важную роль будет играть и способность самой, самой инфраструктуры эффективно. А вы обычно и прораховывали, насколько и товарообъег я еще запросил такие маршрут. Давайте говорить о том, что данный маршрут уже начинает работать. Он уже работает. Может быть, более эффективно он работает на определенных локальных участках. Я думаю, можно будет в качестве примеров чуть позже об этом рассказать. Сейчас о каких-то процентах говорить сложно, но сам факт о том, что данный процесс аккумулирует дополнительные грузы и дополнительное сотрудничество, уже говорит сам за себя. Если вернуться о направлениях сотрудничества, как я уже сказал, мы исходим из того, что сотрудничество начинается со школьной скамьи. И по аналогии, как три наших братских государства, это Украина, Польша и Литва, на уровне министров иностранных дел подписали в Люблине договор о сотрудничестве, развивая его и назвали его «Люблинский треугольник». По этой аналогии можно сказать, что для развития этого Люблинского треугольника мы создали дополнительный механизм и условно его набрали, назвали по аналогии «Гдынский треугольник», так как в него входят город Гдыня и поморское воеводство со стороны Польши, Клайпеда и Клайпедский район со стороны Литвы и Херсон и Херсонская область, которая является, надо момент базовой на территории Украины. В этом треугольнике уже активно развивается сотрудничество не только между этими населенными пунктами, но и между высшими учебными заведениями. Если взять, например, Херсон и Клайпеду, то это Херсонский государственный университет и Клайпедский университет. Это Херсонский экономико-правовой институт. Взагалі развивается территории, правда? И начальные заклады, и охрана здоровья, да. мабуть, и другие, так? Да, да, и спортивные секции по академической гребли уже ездили к друг другу в гости. Если говорить, как вы сказали, да, сейчас это очень актуально, в сфере здравоохранения, то... Мы также инициировали сотрудничество между лечебными заведениями, между больницами Херсона, Клайпеды и Гдыни. Этот процесс достаточно активно развивался и уже подходил к подписанию договора о партнерстве, но, к сожалению, пандемия немножечко внесла свои корректировки, но я думаю, к этому мы все равно вернемся. Але економіка, от найголовніше, якщо запрацюють ці напрямки, то позитивно позначиться на розвідкою будь-яких територій, Більше, правда? Безусловно, безусловно. От, до речі, економічний форум, який в Одесі нещодавно відбувся у присутності президентів Володимира Зеленського і Анджея Дуде, було підписано угоду між державною адміністрацією морських портів і е, містом Гданськ. От як вважаєте, це, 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 да, це наскільки е, вплине на поліпшення ситуації? на... В данной ситуации в большей степени это зависит от украинской стороны, потому что я знаю, что наши польские друзья и партнеры, в частности, та же Гдыня и морской порт города Гдыни достаточно активно готовы участвовать в развитии этого сотрудничества, и порт Гдыни, и порт Гданьск заинтересованы в строительстве железнодорожного перехода на границе между Украиной и Польшей. И сейчас, как это принято говорить, Мяч на поле Украины. Если Украина сможет, я надеюсь, эффективно воспользоваться этим окном возможности, то перспективы очень хорошие. По аналогии можно сказать, что, если не ошибаюсь, в прошлом году аналогичный меморандум о сотрудничестве был подписан между администрацией морских портов Украины и ассоциации Транскаспийский международный транспортный маршрут с центром в Казахстане, который тоже открывает достаточно серьезные перспективы для Украины. И надо понимать, что исходя из того, что существуют, к сожалению, определенные проблемы в организационной со стороны Украины, и это возможности обеспечить фидерное сообщение через паромное сообщение через порты Украины. В большей степени сейчас данная ассоциация, в которую входят государственные железные дороги Казахстана, Азербайджана, Турции, морские пароходства, активизирует и в основном аспект на перемещение грузов, это в первую очередь контейнеры, грузы осуществляют через румынский порт Констанцию. Мы для того, чтобы стимулировать и возможности для Украины, при этом э, сохранив гарантию для наших международных партнеров по перемещению груз, грузов. Параллельно начали переговоры о присоединении к нашему проекту наших болгарских друзей. Это морского порта Бургас, учитывая ну, что и, и авиационное сообщение. Да, надеюсь, восстановится между Херсоном и Бургасом. И в сентябре уже прошло первое заседание совета директоров этого порта по присоединению нашего проекта. То есть, чтобы открыть дополнительный маршрут, если какие-то проблемы будут, возникать по прохождению грузов через транзитных грузов через территорию Украины, чтобы мог эффективно работать там порт Бургас. У вас такие трансконтинентальный, это проект и Каспийское море задеяно, и Казахстан, ну, много-много стран объединено, да, да, правда? У нас очень много говорят, Украина с ее международным сектором она является объектом или субъектом этих процессов. И яркий пример того, что Украина является субъектом. Субъект, это завершено. форум, который прошел в этом году в Украине его принимал Херсон, пошел на территорию Херсонской государственной морской академии буквально месяц назад, 25 сентября, был подписан исторический договор о сотрудничестве между субъектами Казахстана и Туркменистана о сотрудничестве и развитии сотрудничества на Каспийского море. То есть сотрудничество на Каспийского море Окончательные переговоры прошли в Украине при участии украинской стороны. Коммуникационной площадка был Балтийско-Черноморский экономический. То есть э, расширился спектр и мест, и в целом и Украины, украинских участников. Хочу сказать, что я очень благодарен активной помощи и участию в развитии вот этих процессов со стороны Министерства иностранных дел Украины, в частности заместителя министра иностранных дел Василия Боднер, который активно помогает и благодаря вот этой поддержки наших дипломатов и послов Украины в разных странах. Украина... укрепляет свій суб'єктний статус в этих процесах, як я, я только що сказав, не только в акваторії того ж чорного моря і ближайшего нашого партньорського Балтійського моря, но і является комунікаційною площадкою для сотрудничества на Каспийском морі. Але організація те, це найскладніше, правда. Знаю, що от ви особисто в дипломатичних установах, в різних консульствах і посольствах представляєте ці. проекты, так вот, как сприймають вас, как сприймають взагалі українську пропозицію щодо в целом украинскую пропозицию, участі участвуют них? Я могу сказать, что это не совсем украинское предложение, потому что площадка Балтийско-Черновогоского формана, а международная, и в нашу команду входят представители из разных стран. Если я сказал, что у нас пока на данный момент два порта прописки, это Херсон и Клайпеда, но активно развивается сотрудничество и с Гдыней, и в частности. У нас такой очень мощный авторитетный партнер, как польско-украинская господарская палата, которую возглавляет наш друг, это бывший министр экономики Польши Яцек Це, Пехота. торгового торгово палата. Да, нас, да Яцек Пехота, который также очень активно помогает в развитии вот этих вот проектов. И ряд проектов мы уже начинаем э, развивать и инициировать совместно. В Балтийско-Черноморском форуме есть представители, которые курируют проекты конкретно с конкретными странами. Это у нас есть представитель, руководитель проектов между Украиной и Грузией, между Украиной и Туркменистаном. Европарламентарии Украина. парламентарии у вас там, я бачила, и... Да, да, наши некоторые проекты, в частности, вот тот, о котором мы говорим о создании коридора эффективного сотрудничества, он рассматривался и обсуждался и в кулуарах Европейского парламента, и ряд направлений были оценены как геополитически важными. И об этом, насколько мы проинформированы, наши друзья, евродепутаты обращались с, и к нашим парламентариям, чтобы они больше внимания обратили, так как тут интересы не только Украины, но и интересы многих стран Европейского Союза. И Украина и Херсон, Херсонская область, они обязаны стать тем мостом между Европой и Азией, который бы обеспечил это сотрудничество, тем более в той ситуации, в которой сейчас оказался мир с карантинными ограничениями, пандемиями. Это очень важно. И если говорить о тех примерах, о которых я обещал сказать, о локальном развитии этого сотрудничества, то опять же в качестве примера можно привести, успешное нестандартное решение, которое мы привели сотрудничество наших партнеров из Казахстана и из Туркменистана. Это а, современный морской порт Курык, и их генеральный директор а, Серик Ахметов был прилетал из Казахстана в сентябре в город Херсон и принимал участие в работе форума вместе с директором по международным отношениям и маркетингу Алибеком Утигеновым. Это свидетельствует, про зацикавленность, правда, если такие особые пребывают и да, можно сказать, что все они уже не только надежные партнеры, они все стали друзьями, и в той ситуации, в которой сейчас оказался мир, эта дружба и сотрудничество очень эффективно дает очень положительные результаты. Так вот, они вместе с компанией номер один транспортно-логистической Туркменистана Туркмен Мели Логистик и Бегинчем Мамедовым, который возглавляет, используя потенциал этих компаний, потенциал порта Курык, потенциал современного порта Туркмен Баши Туркменистана, достаточно эффективно развязали проблему, связанную с перемещением грузов на территории стран, которые находятся на одном берегу Каспийского моря. Они нашли нестандартные не решения, которые которое позволили в условиях карантинных ограничений не только сохранить грузооборот и выполнить те задачи, которые стояли для поддержания экономик своих стран, но пошли немножечко вперед. Если говорить о том же порту казахском Курык, то он по итогам первого полугония установил рекорд Казахстана по перемещению грузов паромными благодаря паромному сообщению по перемещению Еврофур. Це теж дуже серйозний показатель з одної сторони пандемія, карантинно ефективне це може бути наочним прикладом. Ну і очевидно, що саме собівартість перевезень водним шляхом, вона низька, але енергоефективність. П'ять разів більше ніж залізничним, у десять разів ніж автомобільним. Але от чому немає такого розуміння все ж таки в Україні, що необхідна державна підтримка, закони, щоб все ж таки наші річки працювали і моря? Ну, зараз ми всі прекрасно знаємо, що знаходиться на розгляді перед окончательному утвердженням закону про внутрішній водному транспорті в стінах парламенту. Очень активно ведутся переговоры о развитии так называемого водного пути Е-40, и который, ну, на мой взгляд, в большей степени может позволить активизировать перемещение груза внутри Украины. Что касается перемещения водным путем за пределами Украины, то здесь не все так просто. Есть определенные вопросы и у Беларуси, связанные с пер перемещением да, экологии зон с природных парков и есть вопросы и у Польши. Если я не ошибаюсь, в государственной программе Польши до тридцатого года этого проекта пока нет. Более того, участники рынка и транспортные экспедиторские компании и портовые сотрудники наших польских друзей и партнеров говорят о том, что возникнут, по всей видимости, вопросы и связанные с мостами Польши высота которых не позволит все категории судов, которые планируют использовать для перемещения груза. Этот маршрут, этот коридор, там закладано чимало коштів, 12 миллиардов, я знаю, Висла, Припять и Херсон. Такий прямой шлях, правда? Было непогано, как бы все-таки и он В любом случае необходимо двигаться вперед, и те проблемы, которые существуют, необходимо их решать, просто подходить к этому взвешенно и Рішення приймати совмісно з нашими міжнародними партнерами? От після цього форуму, який, ви сказали, відбувся у вересні, і зараз ну, звичайно, робота багато в чому заморожена. Але все ж таки, от е, які етапи, які напрямки відпрацьовуються, з ким безпосередньо, з якими може судноплавними компаніями, з ким ви працюєте? в Херсоне, чтобы развивать эти направления. Ну, давайте говорить о том, что ситуация не останавливает процесс, она просто вносит определенные трудности. Если говорить об Украине, то мы пошли таким путем для того, чтобы тот координатор, который будет, которому будет поручена координация работы по перемещению грузов через территорию Украины и в территорию Украины, мог активно работать со всеми портами Украины нами было принято решение, и участником проекта стала компания Юпорт Групп, и в частности компания Юпорт Юнайтед, которая является британско-украинской, которая имеет терминал в Херсонском морском порту, это Дня Паркарга, которая имеет порт зерновой в Очакове. Но эти оба порта, они являются портами с небольшими глубинами, то есть они не рассматриваются как потенциальные конкуренты для лидеров портовой отрасли Украины, это портово Одесской области, Южной, Черноморск, одессы это и того же Николаевского порта, где глубины намного больше. Являясь равноудаленными от всеми, они смогут, являясь представителем этого проекта и фактически представляя интересы всех партнеров, не только а, украинских, а просто в Украине, это и Казахстана, и Грузии, и Туркменистана, и Турции, которая, которая является одним из э, очень важных и перспективных наших и надежных партнеров. И могу сказать, немножечко уходя в сторону, что мы активно начали коммуницировать о присоединении к нашему проекту портов и различных структур города Текердак. Мы в прошлом году встречались с мэром этого города, был подписан договор, о сотрудничестве и к проекту торгово-промышленной палаты Текердак с его президентом Чингизом. Мы активно рассматриваем развитие этого направления, так как Турция является объективно один из наиболее перспективных и надежных партнеров. И это понимают не только у нас, но и в той же Польше. И поэтому, вот, возвращаясь к Report United, она будет представлять интересы всех этих партнеров. И тогда, имея партнера, который имеет возможность работать со всеми операторами рынка территории, на территории Украины, э, данный процесс, мы надеемся, будет продвигаться более эффективно. А вот вы відчуваєте такую поддержку с боку государственных структур в Украине? Адже, я так понимаю, в основном это громадские организации, бизнесовые э, структуры и так? Ну, как я уже сказал, мы ощущаем очень хорошую поддержку и эффективную помощь со стороны наших дипломатов. Что касается остальных структур, как городских, областных, то мы свою работу построили таким образом, и, как я говорил, что мы инициировали создание как можно больше различных горизонтальных связей. Чтобы это движение вперед осуществлялось вне зависимости от того, кто мэр, кто губернатор, кто президент. Поэтому я не просто так сказал о том, что мы исходим из того, что сотрудничество необходимо начинать со школьной, со школьной скамьи. У нас при поддержке нашего форума в рамках этого проекта были запущены партнерские связи между 52-й школой города Херсона и э, их коллегами в городе Клайпеде. И они начали активную коммуникацию между школой номер 57, которая находится на острове Херсона, и тоже школой 57 города Гданьска. И интересно сотрудничество данных школ о том, что в нашей Херсонской школе есть классы, в которых, если не ошибаюсь, 5 класса преподают польский язык для детей, никакого отношения не имеющих к польской диаспоре. И аналогично в этой школе Гданьска, тоже 57-й, детям младших классов преподают украинский язык. И эти дети также не являются детьми представителей украинской диаспоры. То такое поразумение будет, будет и дальше рухнуть. Более того, мы уже начали процесс у присоединения партнерских парк школ Херсона и Эстонии, Херсона и Латвии, то есть такой маленький Европейский союз. В какой способ, как это происходит взагалі цей процесс? Вы встречаетесь там в листу, как взагалі? Есть наши друзья, представители в разных странах. Если говорить о форуме, о котором Эту дружбу треба было налагодить. Готовность и заинтересованность должна быть обеих сторон. И если говорить о тех школах, которые сейчас уже начали этот процесс, это 52 и 57 города Херсона, то тут э, просто прогрессивность самих руководителей, прогрессивность их э, руководство школы, эти процессы обсуждались, согласовывались и с родительскими комитетами. Более того, если говорить о результатах, например, по 52-й школе, договор с их коллегами из Клайпеды был подписан, если не ошибаюсь, в декабре прошлого года. Буквально у них несколько месяцев было до пандемии. А встречи уже были этих детей? Во-первых, само подписание и знакомство произошло в процессе налаживания организации прямого видеомоста. Когда подписывался этот договор, дети и часть родителей, и преподаватели видели своих коллег с той стороны. Если говорить о сотрудничестве школы Херсонской и Литовской, то после подписания этого договора они даже интерактивно проводили совместное заседание педагогического коллектива и делились опытом. Если говорить о 57 школах Херсона и Гданьска, то во время подписания этого договора в таком небольшом телемосту принимали участие генеральный консул Польши в Одессе, который приезжал в Херсон, и консул Украины в Гданьске. Лев Захарчишин принял участие, и в Польше был вице-президент, ну это заместитель мэра города Гданьска. То есть мы со старта помогли это все запустить. Если говорить о высших учебных заведениях, то кроме тех, о которых я говорил, у нас базовым таким, базовой связкой является две морские академии. Это Херсонская и Литовская, которая находится в Клайпеде. И благодаря их активной работе уже нам, у нас получилось сформировать такую партнерскую сеть, сеть в рамках нашего партнерского коридора вот этого эффективного сотрудничества. И в эту партнерскую сеть вошли уже морские академии в Батуми, Констанции, Румыния, Варны, Болгария морской университет Гдыни, Польши. Этот шлях продолжается. Однозначно, да. И он продолжается в различных направлениях. Как я говорил, мы и в, сотрудничестве больниц тоже инициировали процесс, но, к сожалению, вот эта ситуация немножечко его приостановила. Дякую. Дуже важливою справою ви переймаєтеся. Я бажаю вам успехов. Щиро и дякую. думаю, что эту тему мы обязательно продолжим в наступных программах. Дякую, буду рады поделиться той, той, той информацией, теми напрацюваниями, которые у нас будут. Дякую, селяки гаразді вам. Дякуємо вам, шановні друзі. Це була програма «Діловий тижневик». До наступної зустрічі в